Всім привіт! Дякую, що натиснули на це відео. Запрошую до перегляду нового влогу. Сьогодні неділя ранок я їду в церкву. Я вже майже на місці. Вон хлопці, спортсмени. йдуть кудись. Знаєте, я під таким враженням. Після нашого жіночого ретриту я навіть не очікувала, що буде так сильно. Я люблю такі жіночі зустрічі, але я навіть не думала, що Господь так. Буде, знаєте, працювати з моїм серцем, з душою, просто доставати всередини те, що я вважала, можливо, якимось незначним. Але я розумію, що оце незначне воно заважало мені все життя якихось. Ситуаціях, моментах і взагалі мені як людині. І я от, чесно так вдячна Олі Лідяєвій, Тані Лідяєвій. Я вдячна Богу в першу чергу за те, що є такі люди, через яких нам служить Господь. Якщо ви не дивилися це відео, я його залишу в описі цим відео. Але там нічого такого, в принципі, я і не знімала, бо це е -е, досить таке було особисте, і я не хотіла знімати інших людей в тому стані, в якому вони були. Та навіть і я у мене до сих пір сьогодні такі опухші очі. Всі ми були зарьовані, тому що у кожного є якийсь такий багаж життєвий, від якого колись треба просто позбавитися. Слово служение, свое было очевидно для каждого. во имя Иисуса Христа. Мы благословляем группу вспоможения, чтобы все было слажено. Господь помогает во имя Иисуса. Мы благословляем Господь каждого человека, который будет выходить на сцену с микрофоном. Боже, во имя Иисуса Христа, чтобы твой Дух Он был Дух Он был молитвы Божий во имя Иисуса. Мы особенно благословляем Ольгу. Мы просим, чтобы она, как твой инструмент, полностью была в твоих руках, в ее сердце, в ее уста. И то, что ты приготовил сегодня для своих детей, для своей церкви, оно, Господь, полнотее, извело с нашей сердца и принесло слот в твою славу, вот, в имя Иисуса. Мы ожидаем тебя, Господи. Мы приветствуем тебя на этом месте. Мы здесь не потому что должны, а потому что мы хотим а, встретиться с тобой. Потому, что мы твоя церковь, Иисус, мы ожидаем тебя, как невеста ожидает своего жениха. И мы радуемся этой встрече. И уже с предвкушением ждем эти 20 минут, когда все начнется. Но и в это время мы просим Господь, чтобы ты благословил. Господь, чтобы ты двигался через нас, чтобы мы являли людям, которые приходят. Твою, Господь, дружелюбие, твою любовь показывали. Господь, Тебя, Иисус, мы благодарим Тебя за все, с нами, и вместе скажем Аминь. Я не буду проверовать. У меня сегодня тот редкий выходной, когда я могу сам сидеть в церкви и слушать и понимать. Вот. И э, знаете, мы, мы общались вчера чуть-чуть, и я вообще понимаю, что такое бывает сейчас. Э, я, знаете, я называю себя старовером. я тут еще с 90-х христианин. Вот. И в тех годах э, семья Лияевых, служителей, которые начали церковь новое поколение. Они не просто гремели, это были, знаете, такие Божьи, Божьи голоса, которые приносили Божье устройство и порядок из Его Слова во многие сферы. Кто-то сейчас вспомнит проповедь с унитазом на сцене, кто-то вспомнит, а кто-то вспомнит, слушайте, кто-то вспомнит великолепные библейские школы. До врачных отношений, семейные школы, дары Святого Духа. Кто-то ездил в те времена учиться, кто-то много дружил, сотрудничал. Вот. Но я знаю, что сейчас в церкви, а мы молодая церковь и много молодежи, на самом деле многие не знают об этой церкви и об этом служении. Кто-то из сестер вчера познакомился, что-то получил. Аминь, сестра, вы получили благословение. Аллилуйя. Приятно. Аминь. Слово, сестра, вы, как обычно, накапливаете чашу зависти братскую, чтобы мы что начали наконец-то делать для себя. Но сегодня у нас есть такая честь, привилегия на самом деле, чтобы нам служила паста Ольга Ледяева. Я хочу пригласить ее на сцену. Одна из наших служить вашим Словом. Спасибо. Чудесно здесь быть, приветствую всех вас любовью Иисуса Христа. А -а -а. Я в вас, в вас влюбилась. И знаете, какая атмосфера. вчера у нас был цвет общества, это женщина. А -а -а. Сегодня я смотрю, а -а -а. мужчины у нас, братья. А -а -а. Это чудесно. Так, самое главное, чтобы меня не сдуло, да? А -а -а. Я чуть-чуть разверну. А -а -а. Спасибо большое за приглашение ваших пасторов пастор Андрея и Елены вот, всем сестрам, которые вчера были. Знаете, это так чудесно, когда мы имеем что-то и то, что мы имеем, мы делимся. Писание говорит «Утешение, которым утешил тебя Господь, ты способен утешать его». Да, Аминь. Да. Знаете, Сложно, вот когда ты не переживал и что-то там ну, теорию говорить, да, все-таки вера это не теория, вера это практика. Это каждодневная практика. Вера, она ходит по земле. Когда мы соберемся покидать эту землю, там вера уже не нужна будет. И мы не верою будем подниматься, а Божья любовь заберет нас. Потому что к тому моменту я убеждена, знаете, есть. Для чего вера? Я верю, верю для того, чтобы однажды вера превратилась в знание. А я знаю, Искупитель мой жив. Вот. Поэтому это хороший путь. Веры никогда не бывает много. Но сегодня я не буду говорить о вере. Я очень люблю говорить о вере. Знаете, я вообще с детства верующая. И вот этот вопрос у меня всегда как-то вот был на поверхности. Вот, ну как бы веришь, веришь, веришь. А потом, как тот мужчина, помните, говорит, верю, Господи, помоги моему верю. И вот так у меня долго было. И я так Богу благодарна за Лестера Саммерла в те времена, начало 90-х. У него была такая проповедь о вере. Что такое вера? И я помню, это перевернуло всю мою жизнь. Я ее слушала один, второй, третий. Я ее раз в 15 слушала. И вдруг я начала понимать, что вера ⁇ это не то, что я чувствую, а вера ⁇ это конкретные действия, конкретные дела. Но все-таки я буду говорить сегодня о мудрости. Вот, потому что это тоже не, не, не просто тема, это жизнь. Да. Это каждодневная жизнь. И эта жизнь, в которой мир, мы вращаемся, требуется мудрость. Как поступать? Какой правильный выбор сделать? И здесь, конечно, нужна мудрость. Сегодня премудрый Соломон, самый мудрый, будет учить нас. Итак, тема моей проповеди мудрость прославить тебя. Мы хотим быть теми, которые созидали. Мы хотим иметь плод правды в мире. Мы хотим обладать мудростью, которая не сеет раздор, которая утихомиривает все раскаленные стрелы. Всякое зло затихает в присутствии Твоей мудрости. Мы благодарим Тебя, пусть Слово Твое работает над нами и трансформирует наше мышление, наши сердца, наши души. Мы благодарим Тебя во имя Ісуса Христа. Амінь. Алівія. Щось у мене так сьогодні голова розболілася. Прийшла після церкви, трохи відпочила і все ж таки вирішила поїхати на залізничний вокзал зустріти Ростю. Він приїжджає. О п'ятій вечора, але потяг трохи затримується. Тут у Словаччині це нормальна практика, коли потяги приїжджають невчасно. Він на вихідних їздив в Чехію, провідував сина. В суботу зранку поїхав, там переночував і тепер повертається назад. Додому. Не обов'язково було приїжджати на вокзал, зустрічати, але я сама люблю, коли мене зустрічають. І завжди користуюся можливістю, щоб когось зустріти. Мені здається, це так приємно. Один із проявів Любові і відношення до людини ось такий вокзал. В Братиславі. Як для столиці Словаччини то можна було б і щось покраще мати, але ну. Що маємо, те маємо. Я взагалі коли вперше тільки приїхала. Думаю. Оце вокзал. you know.